Следующий объект – камин в современном стиле из ригельного кирпича. Кирпич ручной формовки «Донские зори». Стиль минимализм, неоклассика. И мы начинаем. Поехали! Одну боковую стенку делаем чуть-чуть больше, чем вторую. Небольшая получается асимметрия. Плюс, может быть, минус. Заворачиваем ее под небольшим градусом вовнутрь, делаем наклон. Тем самым получается у нас более острый угол. Как с этим углом мы разбираемся, это останется за кадром. И все это будем поднимать до самого верха прямой стеной. Итак, световая банница у нас закончена. Теперь будем выравнивать верхнюю часть камина в одну плоскость. И самый первый кирпич, который начинает все это выравнивать, будет не так просто положить. Делаем подпорочку, чтобы он не упал, пока будет засыхать. И придаем на следующим рядом. Подключили камин к дымоходу и теперь продолжаем дальше кладку облицовки. Поставили поворотную задвижку. Теперь, чтобы ее не испачкать, заклеим ее скотчем. Чтобы верхняя часть камина не была слишком пустой, решили заполнить ее декоративными отверстиями разной ширины и длины. Закрыли последний ряд вентиляционной решетки для конвекции каминной трубки с кирпича. Прошлый опыт работы на монолите каменщика помогает при укладке последнего ряда кирпича под перекрытие. Значит, 6 дней мы мучились с этим необычным длинным ригельным кирпичом. Наконец доделали. Современный стиль, минимализм. Боковая стеночка завернута, не знаю как даже назвать это, вовнутрь. Чтобы не было в верхней части много пустоты, сделали декоративные ниши в хаотичном порядке с разным размером. На боковой части сделали вентиляционную решетку для конвекции топки. По самой топке сделали боковые прорези для подачи воздуха. С левой стороны расположили задвижку и также вентиляционная решетка. Знаешь что, все ровно, все прямо, современный стиль. Это направление еще только начинает открываться, еще много неизведанного. Будем стараться
открыть что-то сами. Перевязка делалась в хаотичном порядке, нет никакого повторения. Шамотное ядро из огнеупорного кирпича ША-8, Новомосковск. По низу нет никакого уголка, перекрытие сделано так же, как и снизу. Тот же кирпич, все очень качественно и красиво. Тяга хорошая, это видно по пламени. Дальше тягу проверяют обычно сигареты, но мы не курим, значит проверять не будем, и так все видно. Кирпич ручной формовки российского производителя, смесь цветная, цементная, тоже российского производителя. Шамотный кирпич ША-8, Новомосковск. Вот здесь сделаем небольшую рекламку для тульского кирпича. На всю постройку ушло порядка 6 дней. Работу выполнила команда «Печник Тульский». Смотрите фотографии в Инстаграме, ВКонтакте, в Одноклассниках. Полное видео на Ютубе, короткие видео ТикТок и Яндекс.Дзен, также истории и Рилс. Мы завершили этот объект и продолжаем двигаться дальше.